Що відбувається в тимчасово окупованому Криму. Так само цю зараз тему хочу з вами розглянути. Учасники партизанського руху теж пишуть про те, що на аеродромі Джанкої прозвучало п'ять вибухів вночі. Після чого з'явилася інформація. Ця інформація до речі публікується виключно зараз у російських пабліках про багатьох поранених і загиблих окупантів, зокрема. От, Інформаційний ресурс Астра телеграм-канали з посиланням на свої джерела пише про те, що три військові частини ППО Росії було атаковано в Криму і поранено дев'ятьох окупантів. Сили оборони України офіційно не коментують те, що відбувається на території тимчасово окупованого Криму. Як ви гадаєте, от ця бавовна останніх днів, що шириться Кримом, з чим пов'язане і яких вже збитків могла заподіяти ворогу? Ну, последние пару недель идет уничтожение российской ПВО, и не только в Крыму, и радиолокационных станций в России в самой. Это и Главное управление разведки хорошо отработало по станции дальней загоризонтной связи, вернее контроля радиолокационного, и служба безопасности отработала. Два Неба-У было уничтожено, КАСТА-2Е2, это радиолокационные станции, которые... Глубоко могут просматривать воздушное пространство. В основном, как раз для, для определения мест пуст короткета, особенно для исчисления баллистической траектории. Если баллистика, та же те же атакамцы. Мы нанесли несколько ударов по Дженпою, там расположено. С-400, нанесли удары по мысу Тарханкут, по расположению ПВО противника. И сегодня был нанесен повторный удар по Джанкою. Скорее всего, это работа атакамсов, так как кассетными боеприпасами были нанесены удары. Удар был и вглубь Крыма, то есть до уровня Симферополя по Гвардейскому. А это, скорее всего, могла работать не атакамсы, могли работать крылатые ракеты либо наши Нептуны, либо, допустим, британские Стромшеду или французские Скалпы. Я думаю, в течение суток после контроля и подтверждения поражений наше, как минимум, Главное управление разведки подтвердит достаточное количество пораженных российских объектов именно на этих направлениях. Комплексная атака, продолжение завоевания превосходства в воздухе, подготовка ну, скорее всего, к более масштабным ударам по крымским военным объектам, если их не остановит приезд Столпенберга, который был вчера. То есть пока непонятно, с какой миссией он приезжал. Один из механизмов, вернее, один из вариантов ⁇ это попытаться остановить наши удары именно по военным объектам вплоть до Перчинского моста перед инаугурацией Путина. Это могли быть, могли быть какие-то договоренности, которые, как всегда, пропихивают иногда американцы. Вот, вот такие приезды, не анонсированные с одной стороны и непонятные для чего с другой, они могут быть как раз вот причиной таких действий. В ближайшее время, в течение полутора недель, будет понятно, с какой миссией приезжал генсек НАТО. Роман Григорович, але щодо генсека НАТО, то минулого тижня він робив заяву про те, що НАТО не виконала в повному обсязі свої зобов'язання перед Україною щодо поставок зброї. Чому міг бути його візит продиктований власне таким знаєте символізмом, що НАТО продовжує підтримувати Україну? Ось найближчим часом ці всі е, зобов'язання, так щодо поставок, вони будуть виконані. Ну, в прошлом году мы слышали очень много уверений в том, что Рамштайн и все участники коалиции, там больше 50 государств, снабдят нас достаточным количеством вооружений для выполнения контрнаступательных действий. Но так разговоры и остались. Даже ракеты, которые обещали, дали не в начале наступления, а его в конце. Аж атакамсы зашли в октябре, то есть под конец наступательных действий. Самолетов не дали вообще несколько бригад, по крайней мере, как говорил как верховный главнокомандующий, четыре бригады вообще остались без оружия и без вооружений, без средств. То есть, по большому счету, верить, допустим, заверениям или обещаниям, обещать не значит жениться. А вот самое интересное, обещать не значит жениться, а супружеский долг почему-то не иногда начинают требовать от Украины, то есть не бейте туда, не бейте туда, вот здесь стреляли, вот здесь не стреляли, вот здесь рыбу заворачивали, тут читайте, тут не читайте. Есть вот эти проблемы, связанные с нашими партнерами, и вот такие приезды руководителей непонятно под какие задачи вызывают сразу негативную реакцию. То есть если бы с приездом Столпенберга обрушился бы Керченский мост, вот тогда было бы понятно, чего он приехал. А если он не обрушился и, не дай бог, не будет по нему удара, то тоже станет понятно, с чем приезжал Столпенберг. Я же и говорю, что в ближайшие полторы недели будет ясно, то есть с, каким, э, с какой задачей послали Столтенберга в Киев. Будем остаться за розыском пути. Романа Григорьевич, выдача Бильт, немецкое выдача с посланием на эксперта с обороны ЕС Кисевелтера. Пишет про то, что в Украине воюет только 15% військовозобов'язаних, і, мовляв, солдатів не вистачає, щоб зупинити російський натиск. Як вы такі цифри прокоментуєте? Ну все треба розуміти, від яких цифр відталкиваються обозреватели, то есть коментатори. 15% від кого. То есть, опять же, военные обязаны. Кто это имеется в виду? У нас непонятно, кто у нас военные обязанный. И исходя из Конституции, это одно, но по Конституции земля народу принадлежит, а ее начали продавать. То есть, есть эти моменты, связанные с конституционными нормами, тем более по заверению некоторых представителей военно-политического руководства, Конституцию поставили на паузу, потому что... Здесь большой вопрос, от кого имеется в виду эти 15%. Из реалий э, имеем около миллиона силовиков, около миллиона, плюс-минус 100 тысяч, по крайней мере, по разным заявлениям, по разным заверениям. Э, имеем около миллиона силовиков, а на линии боевого соприкосновения до 100 тысяч. Вот где-то 10%. Ну, пусть 15%. Можно э, говорить о 15% которые выполняют непосредственно боевую задачу. Но это не от всех военнообязанных, которые согласно несуществующей, вернее, не так, поставленные на паузу Конституции, а из тех силовиков, которые на данный момент стоят в строю. Это имеющие звание, получающие денежное содержание от государства. Около миллиона силовиков. Это и военнослужащие, тыловые части, это Министерство внутренних дел, это части сопровождения, то есть обеспечения и так далее и тому подобное. Вот если заявление о миллионе, оно реально, допустим, то действительно там 100-150 тысяч, которые воюют, это те 15%. А почему оставшиеся 850 тысяч не воюют? Это вопрос к нашему руководству военно-политическому. Им это не интересно. То есть, скорее всего, стоит задача больше коррупционные, потому что законы, которые там по мобилизации принимаются, они чисто в чистом виде коррупционные, под выдавливание определенных штрафов, либо мзды по, для, для того, чтобы рассовать по карманам. Не более того. То есть эти законы не направлены, не будут направлены на восполнение тех потерь, которые сейчас есть, и на постановку вооруженные, то есть вооруженные силы достаточного количества профессиональных воинов. Выполнить задачу наполнения вооруженных сил Украины профессионалами возможно легко. Нужно поставить в строй вот эти все, весь этот миллион то есть предполагаемых военнослужащих которые могут выполнять боевую задачу. Это правоохранители, это определенные системы вернее, компании, охранные фирмы и так далее и тому подобное, которые под крышей правоохранителей пытаются стать ухилянтами, то есть людьми, которые, имея звание, имея денежное содержание, никак не попадут на линию фронта, никак не попадут в вооруженные силы. Украины, то есть в чистом виде уклонисты. Мы этих уклонистов увидим 18 числа на дорогах, на блокпостах. Вот все сержанты, офицеры, рядовые, которые выйдут на блокпосты в Украине, вот это в чистом виде уклонисты, которые пытаются не попасть в вооруженные силы Украины. У них задача будет попытаться собрать побольше штрафов, побольше, допустим, каких-то механизмов, чтобы самим туда не попасть. А вот это действительно тот, тот потенциал, увидите на улице, вот блокпосты из этих уклонистов, спрашивайте, почему они не на фронте, почему они в тылу просиживают или простаивают военное имущество, так как в форме находится, почему не выполняют боевую задачу. Так, скоріше всього, от отемілась відою эти 15%, 15% 150 000, які воюють і ще 850 000, що 85%, які ніяк не можуть попасти в озброєні сили України. У мене проговорено, що одна тема, яку хочу з вами обговорити, це, власне, яку загрозу зараз для Сумщини складають ті кадирівці, яких Росія пригнала до кордону. Ну, не совсем к, не совсем границы это 150-200 километров в сторону Москвы это практически треть расстояния до Москвы от Сумской области да до Москвы где-то до 500 километров вот 150 это треть 150-200 где-то треть расстояния это скорее всего а тем более Кадыровцы это жгурузгвард они будут прикрывать этот это направление в крайне пуганных идиотов так как это направление практически никак не не обороняется если бы в прошлом году в свое время те же ЧВК Вагнер двинулись не по южной Ростовской дороге, по Ростовской трассе в Москву, так как там река перекрывает, а двинулись со стороны Брянской области или Беларуси, так они в Москву точно попали, там практически нечем, нечем, нечем прикрываться. Так вот, скорее всего, именно эта задача будет сейчас у кадыровцев, прикрывать направление на Москву, прикрывать вот, ну, возможных, в принципе, движений, а только уже не ЧВК «Вагнер», а, допустим, каких-то военизированных формирований, может, да, так сказать, армии освобождения России, которые могут двигаться на Москву как раз из Сумской области. Що ж, будемо стежити за розвитком подій. Романа Григоровичу щиро дякую вам, що знайшли час та можливість долучитися до обговорення актуальних тем. Бережіть себе і до наступної зустрічі. Роман Григорович Світан був разом із нами на стрімі. Традиційно наших глядачів закликаю бути активними, не забувати підписуватися на канал за час, так само підтримувати це актуальне відео своїми вподобайками, коментарями та поширеннями.